Здравствуйте, друзья! Меня зовут Брынцева Татьяна и добро пожаловать на мой канал. В этом видео я хотела бы познакомить вас с таким интересным материалом, как низкотемпературная эмаль. Ее вы можете заказать на нашем сайте или через группу ВКонтакте. Низкотемпературная эмаль – это порошок, который после воздействия температуры превращается в глянцевую поверхность. Эмаль предназначена для работы не только с полимерной глиной, но и для металлических, деревянных или стеклянных поверхностей. Она не токсична, а также не имеет срока годности. Еще один плюс эмали в том, что рекомендованная температура обжига материала от 100 до 125 градусов. Время обжига 15-20 минут. Она отлично подойдет для работы с полимерной глиной. Оставшиеся частички порошка после работы можно сыпать обратно в тубу и дальше использовать по назначению. На примере штамповой техники я покажу несколько вариантов использования эмали. Наношу на глину отпечатки разными по текстуре штампами и каждый рисунок засыпаю эмалью. Я просто выдуваю эмаль на поверхность глины в нужное место. Первый рисунок заполняю красной и розовой эмалью. Второй рисунок я вначале покрываю металлической пудрой бронзового цвета. Наношу ее пальцем только на верхний слой пластики. Бежевой эмалью не очень плотно заполняю рисунок текстуры. Третий рисунок я полностью покрываю серебряной пудрой. А сверху засыпаю прозрачной эмалью. Четвертый просто заполняю разными цветами эмали. На первой текстуре я распределяю эмаль по всей поверхности, разглаживая ее лопаточкой. На второй текстуре стараюсь заполнить эмалью только рисунок. На третьей текстуре разглаживаю эмаль по поверхности, делая ее ровной. Четвертый также разглаживаю и немного вдавливаю эмаль в текстуру. Используя скотч, убираю излишки эмали с верхней поверхности текстуры на втором рисунке, который я покрывала бронзовой пудрой. Вырезаю свои заготовки, снимаю их с поверхности стола и отправляю обжигаться в духовой шкаф при температуре, указанной для полимерной глины. Вот такие результаты после обжига у меня получились. Поверхность глины, покрытая эмалью, становится глянцевой. Ощущение создается, что выемки на рисунке покрыты плотным слоем краски и обработаны лаком. Очень красивый эффект. Та текстура, которую я изначально покрывала металлической пудрой, а после прозрачной эмалью, стала похожа на глазурь. Если сравнивать ее с задней стенкой, то результат очевиден. На первой текстуре, с которой я ничего не стала делать, а только ровным слоем распределила эмаль по поверхности пластики, после обжига мой рисунок не сравнялся с эмалью, а текстура четко выступает вверх и хорошо видна на глине. Четвертая заготовка также получилась с интересным эффектом состаренной поверхности. Ну и напоследок я покрыла плоский кабошон с рисунком прозрачной эмалью. Также обожгла его в духовке, а результат вы видите сами. Поверхность кабошона стала похожа на поверхность, залитой эпоксидной смолой. Глянцевый эффект придает блеск кабошону, а на ощупь он стал похож на стекло.
Если вас заинтересовал этот материал, вы можете заказать его у нас на сайте или через группу ВКонтакте. А в следующем мастер-классе я покажу, как сделать колье с использованием эмалевых бусин. С вами была Брынцева Татьяна. До скорой встречи на моем канале. Пока-пока!